стихотворение русского поэта Державина. Этому поэту Бог дал талант выразить величие Божие, и оно скрывалось как бы публично от людей. И мы его раньше как бы не учили так в школе, как должно было учить. Но оно было выражено этим поэтом, и эта слава, она, слава принадлежит только Богу. О ты, пространством бесконечный, живый в движении вещества, течением времени предвечный, без лиц в трех лицах божества. Дух всюду сущий и единый, кому нет места и причины, кого постичь никто не мог, кто все собою наполняет, объемлет, зыждет, сохраняет, кого мы называем Бог. Измерить океан глубокий, сочесть пески, лучи планет, хотя б и мог бы ум высокий, тебе числа и меры нет. Не могут тут люди просвещенны, от света твоего рожденны, исследовать судеб твоих. Лишь мысль к тебе взнести сдерзает, в твоем величии исчезает, как в вечности прошедший миг. Хаособытность довременну из бездн ты к вечности возвал, а вечность прежде век рожденну в себе самом ты основал, себя собою составляя, собою из себя сияя, ты свет, откуда свет истек, создавая все единым словом, в творении простираясь новым, ты был, ты есть, ты будешь век. Ты цепь существ себе вмещаешь, ее содержишь и живишь, конец с началом сопрягаешь и смертью жизнь даришь. Как искры сыплятся, стремятся, так солнце от тебя родятся. Как в морозный ясный день пылинки инея сверкают, вратятся, зыблятся, сияют, так звезды в безднах под тобой. Светил возможных миллионы, в неизмеримости текут, твои они, твоя законы, лучи животворящие льют. Но огненные сии лампады, иль ртяных кристалли громады, иль волн золотых кипящий сон, или звучащие эфиры, или вкупе все светящие миры, перед тобой, как ночь пред днем. Как капля в море опущена, вся дверь перед тобой сия. Но что мной зримая вселенна, и что перед тобой я? Миры умножа миллионам, сто крат других миров, и то, когда дерзну сравнить с тобою, лишь будет точкою одною, а я перед тобой ничто, ничто, но ты во мне сияешь величеством твоих добров, во мне себя изображаешь, как солнце в малой капле вод. Ничто, но жизнь я ощущаю, не сытым никаким летаю, всегда парением высоты. Тебя душа моя обещает, вникает, мыслит, рассуждает. Я есть, конечно, есть и ты. Ты есть.
вечер вещает, гласит мое мне сердце то, меня мой разум уверяет, ты есть, и я уже ничто, частица целая вселенной, поставлен мнится мне в почтенной, среди естества я той, где кончен тварей пятилесных, где начал ты духов небесных, и цепь существ связал всех мной. Я связь миров повсюду сущий, я крайняя степень вещества, я средоточие живущих, черта начальства божества. Я телом так и изливаю, умом громам повелеваю. Я царь, я раб, я червь, я бог. Но будучи я столь чудесен, отколе пришел безвестен, а сам собой я быть не мог. Твое создание я создатель, твоей премудрости я тварь, источник жизни, благ податель, душа души моей и царь. Твоей-то правде нужно было, чтоб смертную бездну проходило мое бессмертное бытие, чтоб дух мой в смертность облачился, и чтоб через смерть я возвратился, Отец, бессмертие твое, неизъяснимый, непостижный, я знаю, что души моей воображение бессильны, и тени начертать твоей, но если славословить должно, то слабым, смертным невозможно тебя ничем иным почтить, как им в тебе лишь возвышаться в безмерной разности.